Мое имя Ольга, очень приятно. Я природный нутрициолог и эксперт по здоровому образу жизни. Пришло время рассказать про один из методов, который нравится мне больше всего. Уже 4 года я профильно занимаюсь закаливанием, и каждый день, да, даже и зимой, в минус 16 ныряю, либо, просто окунаюсь в ледяной родник. Ледяной 2-4 градуса. Как я к этому пришла и что это дает в прикладном смысле? Я начинала с контрастного душа и дальше, рискнула в природную купель окунуться. Это очень омолаживает.